Нельзя оставаться долго с людьми в отношениях, которые вас унижают, принижают, дабы как-то самоутвердиться за ваш счет. Долго с ними находиться ни в коем случае нельзя. В противном случае вас ждет крах неминуемый. Но в лучшем случае вы будете получать скудную зарплатку и никуда не будете рыпаться. Или вообще так и будете какой-то домохозяйкой, потому что ваш собственный супруг вас таким образом унизил. Мне очень часто говорят: Вероника, ну хорошо, я могу почистить каких-то подруг, но как мне почистить близких? Если это, допустим, мама,